Всем привет, дорогие друзья! Как всегда, я рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня в очередной раз Chevrolet Aveo 2012 год выпуска в кузове Т300. Еще одна конструктивная особенность, которая меня раздражает постоянно. Вот, и это у всех такое. У всех, кто-то ездит так, кто-то не обращает внимания, меня это просто раздражает. В общем, когда на тормоз нажимаешь, вот, то сзади, когда отпускаешь, нажал на тормоз, отпускаешь, и сзади барабаны раздается характерный писк. Просто нажал, отпустил, писк. Это в настоящем автомобиле просто. Потому что там трет именно металл по металлу. Вот когда колодки разводятся и потом обратно сводятся, металл по металлу трет, причем с обеих сторон. Вот, и раздается характерный вот этот вот скрип. Это раздражает очень сильно мне. Вот, поэтому я уже один раз смазывал, но не записывал. Сейчас опять буду снимать барабан и опять промажу. И уже покажу вам просто места, в каком месте эта ерунда скрипит. Вот, но делать это нужно периодически. Вот у меня хватало там, ну, буквально там на полтора года, на год, может. Вот, как-то так. Все, пошел разбирать и переключусь, потом уже вам покажу. Ну вот, ребята, снял я барабан. Для того, чтобы открутить, нам нужен будет вот торекс Т30, звездочку. Откручиваем вот этот винт, снимаем барабан. Вот я уже почистил. Можете видеть, кстати, 90 тысяч пробег. Колодки в каком состоянии, это 100% оригинальные стоят. Не скручен пробег, ничего. И вот, собственно, место. Вот здесь. Вот. Вот здесь. Вот это вот скрип идет. Получается, вот эта пластина соприкасается с колодкой, и когда она двигается, скрипит. Вот здесь мажет, и все. И точно так и с другой стороны. Вот, ребятки, на той стороне забыл вам показать. Там я вам под этой пластиной колодку смазываете. Вот так вот полностью по периметру. И скрип, вот у меня, я вспомнил, вот здесь вот. Вот, попробую вам сфокусировать. Видите? Вот колодка соприкасается с корпусом, с кожухом, с вот этим тормозного барабана. С этой стороны, вот с этой, тут он прям видно натерто. Вот, металл по металлу. То есть все вот эту часть промазываете солидолом или медной смазкой. Вот, и скрип пропадет. Как-то так. Ну а на этом у меня все. Профилактика небольшая закончена. Все, теперь спокоен. Надеюсь, что немножечко помог вам. Кому было полезно, можете поддержать, как обычно, пальцем вверх. Кому не понравилось, пальцем вниз. Ну и до новых встреч. Всем удачи и пока-пока.